и э, верхняя часть э, Киева в районе улицы Бандитовской включая территорию, где находятся десятин, остатки Десятиной Церкви и э, соответственно остатки Десятиной Церкви и э, Десятинный Проволок э, Музей Истории Украины и другие Я выхожу, памятники истории. истории Культуры и получается, что э, если сегодня не раскроют флаги... э, есть охранный статус этого э, Территория, включая контр... контрактовую площадь, включая знает? гостиный я двор, знаю об этом. нет я не абсолютно знаю. никакого желания никакого желания власти уважать памятники истории культуры. Кроме того, я хочу вам напомнить, что э, в результате так называемой реконструкции мы уже видим э, то, что строители там на самом деле делают. Они э, полностью уничтожили внутренний двор, вырубили там деревья, которые там находились. Там находились э, шикарнейшие ели. И э, Практически вместо двора получилось очередное торжище, которое не имеет никакого отношения к предыдущему проекту. Судьи в заседании ну, такой есть судья Евгений Абров, который является председателя окружного административного суда города Киева, он дошел до того, что он уже даже на стенках суда на предыдущих заседаниях увешивал вывешивал некие фотографии по которые, которые по его мнению должны были свидетельствовать что видите ли э, тот э, гостиный двор который был восстановлен в 80-х годах э, соответственно 20 -го века э, была проведена полноценная реконструкция с надстройкой второго этажа и тем самым он э, был воспроизведен первоначальный план строительства этого здания этот э, мол, проект не соответствует соответственно тому тому проекту, тому виду, который был этот памятник имел в начале 19 века. Но э, все это очень жалкие были потоки, было видно, что судья однозначно э, ну, как бы заинтересован в том, чтобы позвонить решение, э, решение в пользу застройщиков. Хочу вам напомнить, что не часто во, во время конфликтов жителей с, э, со строителями применяется подразделение Беркут, которое фактически выгнало выгнала защитников гостиного двора, с территории двора, применяя силу, включая, применяя силу и к народным депутатам Украины. Какие-то там попытки жалкие там показать свои удостоверения ни к чему не привели. Вот, такая, вот так вот активно пытается ну, как бы протолкнуть строительство очередного торгово-развлекательного комплекса власть, потому что за этой фирмой, публичным акционерным обществом Укрреставрация стоят структуры, приближенные к администрации президента Украины, в частности, к управляющими делами Анатолий Кравцу. То есть не, вот такая же ситуация возникла с этой же фирмой на проспекте Маяковского 40-52, там тоже была применена очень серьезный прессинг, чтобы добиться строительства какого-то, извините, голимого фитнес-центра, может вы слышали это спортлайн, то есть вот такая же ситуация, то есть применяется тем же такие... застройщиком, тем же застройщиком, застройщик. то есть я хочу подчеркнуть, что застройщик тот же, что на Маяковского 40-52, что на Гостином дворе Фирма называется Ук Реставрация, причем это одна из там многочисленных клонов. Вообще непонятно, как они захватили этот институт. Выгнали оттуда музеи, выгнали оттуда библиотеки, выгнали театр. Вы знаете, другие. Например, там даже находилась организация «Зеленый Мало кто знает, конечно, но вот это все, никакие врата не, не лезет. Это ради того, чтобы построить очередное тожище. хочу вам напомнить, что рядом с гостиным двором давным-давно существует торговый центр «Самсон», например. Там находился раньше подростки «Нирман». То есть там, в принципе, достаточно торговых площадей. Вопрос в том, что если у людей столько денег, чтобы посещать эти, эти заведения. Но это, владельцам этой фирмы, особенно не беспокоило, культурное интересовало это только то чтобы, во время этого, в режиме то чтобы продавить незаконное решение и терроризировать э, киевлян э, Давай, вот, вот это вот незаконное будет, строительство не э, вид вид этого здания существенно